Игры с водой – это супер полезная комбо. Мы – школа биохакинга кошек ProCats. Подписывайся. Стимулировать питье у кошек можно не скучно. Для этого идеально подходят игры с водой. Например, можно запустить небольшие плавучие игрушки в таз с водой или купить специальных электронных рыбок. Или сделать кораблики с лакомством из небольших крышечек. Также можно предложить кошке кубики льда, положить в миску или прямо на пол. В процессе игры кошка выпивает часть дневной нормы, получает интеллектуальную нагрузку и положительные эмоции от контакта с водой, что формирует позитивный интерес.